Вітаю, ви на каналі Паралельні св... світи, Мене звати Настя Чернична. І сьогодні з нами на зв'язку астролог Влад Рос. Влад, вітаю вас. Останній час Україна потерпає від обстрілів щоночі. І які дати, скажіть, будь ласка, це хвилює найбільше усіх на наступному тижні будуть найнебезпечнішими. А, ну ця неділя пройде намного спокійніше, буде вже не не так. выражена атака, особенно на западные области. Сразу могу сказать, уже больше таких ужасов, как было в Ровно, в Луцке, не будет. Поэтому западная Украина может вздохнуть спокойно. Была опасность на Львов, но она тоже миновала. Львовяне могут уже теперь спать спокойно. Была жесткая ситуация, бить по мостам или нет тактическим ядерным оружием. Но Китай запретил, по-моему, американцы тоже через Днепр, поэтому киевские мосты могли пострадать, Днепровские, Запорожские. Этого тоже не будет, но будет э, жесткая атака приграничных городов, такие как Харьков, Сумы на ближайшее время. И особенно они благоприятные 12, 13 и 15 июня. Именно в эти время, время вот по Харькову, по Сумам может очень сильно доставаться. Также может быть прилеты в Краматорск, сложная ситуации в Константиновке. Ну и трудная ситуация может быть и в Днепропетровской области – и в Одесской области, в Приморье, может Одесса не так будет сама страдать, но вот именно прибрежные, значит, города типа Затоки могут действительно э, быть атакованы. И для Одессы в ближайшее время самый неблагоприятный период 12-13-14 числа июня, да. До речі, от трошки детальніше про 12 червня. Це ж День Росії, і ми, як знаємо, ворог дуже любить такі дати. І чи от саме щось суперпотужне готує він на цей день? А ну ви дійте, виходить, що перша страна, яка вийшла із СРСР і об'явила независимость, була якраз Російська Федерація 1990 рік, 12 год, Вибори Єльсона він став президентом. Ну это вибори президента Росії. РСФСР тогда еще было вместо СССР, да? Uh -huh. А если он победил, и первая страна, которая убралась из Советского Союза, это была Россия, Российская Федерация. И теперь они доказывают нам, что Советский Союз до сих пор существует. Полный обалдуй, обалдеж. Но могу вам uh -huh. сразу сказать, слишком больших, значит, ну, того, что они могут как бы, предпринимать, там, ужасать Украину, как раз именно с этим праздником их праздником, да, может быть связано, что не так они сильно будут атаковать нас э, шахедами там, э, и особенно баллистическими ракетами, которые на время покинут э, просторы и пространства Украины, тем более они начали опять закулисные переговоры с Соединенными Штатами Америки, да. где американцы да. сказали им четко и конкретно, если вы не закончите военные действия до конца июня, будут внедрены санкции из ада, полная эмбарго нефти и газа, Повне абсолютно да. И свист Все і повне перекриття свій платежів. Всі банки Російської Федерації перестануть Ну, Це для них буде серйозне потрясіння, на правду. А от скажіть, ще на цьому тижні в нас припадає п'ятниця 13-те. Яким буде цей день для України? Ну, от я от так смотрю іменно по зв'язкам, то не сильно так плохо на самом деле. А Луна не буде ділянку жорстких аспектів п'ятницю 13 июня. С другой стороны, у нас благоприятная ситуация между Солнцем, Юпитером и Меркурием, который вошел в знак ангела-хранителя Белой Луны. И если что-то и будет позитивного происходить, как какой-то перелом и продвижение в переговорах о войне, то это как раз может быть июнь месяц. Uh -huh. Вот сейчас вам, вы, вы из всех пабликов слышите, что война надолго, что, что Россия будет еще 12 лет воевать, или 21, как говорит этот Мединский. Это абсолютнейшее вранье, это абсолютный фейк. Россия, прежде всего, сама заинтересована в любой момент остановить войну. Тем более Сатурн, символ структуризации, да, вошел в знак войны, и он способен опуздать овновскую, вот эту огненную браваду этой войны в Европе. Поэтому сейчас все, все равно, в любом случае, мне кажется, это последнее лето войны. и она может в любой момент, дорогие друзья, закончиться. Причем вот сегодня вроде бы враг там, прям вот сейчас мы там дойдем до Краматорска, возьмем Славянса, и вдруг на следующий день они говорят, все, мы заканчиваем, все цели СВО выполнены. Вот такое будет лето, дорогие друзья. Интересно, да, вот такая вот ситуация. До речі, літо, літом, але ще щодо погоди, синоптики кажуть, що цього літа в Україні будуть і смерчі, і торнадо, і часті душі, і грози. Ну раніше такі явища не були для нас характерними, і чи дійсно на нашій території можуть бути такі серйозні катаклізми? Ну, клімат міняється, ви ж розумієте, коли... Еще где-то тысяч лет пять назад значит, весь Египет значит, тонул от зелени. Никакой пустыни Сахара не было. Это все были абсолютно зеленые места, пальмами, с красотой. Не было такой жары, там постоянные были ливни. А что сейчас? Пустыня Сахара. Да. Ну, факт, да. ну, а если смотреть, да, то мировой климат он изменялся с течением времени. И, например, пять тысяч лет назад он был намного теплее, чем сейчас. Хотя все говорят что ой такие запредельные мировые температуры но слушайте ну, 5000 лет назад при римской империи климат был намного теплее чем сейчас но тем не менее климат меняется если еще значит буквально 30-40 лет назад климат в Киеве был холодным а сейчас он теперь как климат в Одессе ровно 30-40 лет назад вот одинаковый климат для Киева который был в одессе 50 лет назад примерно понимаете Поэтому, конечно, будет меняться климат. В этом году очень много действительно будет дождей, штормов, гроз, тем более вот такая торнадо тут такое на Киев там прям сейчас набросилась. Это все связано с тем, что Нептун переходит в зодиакальный знак Овен. Уровень Океана может повышаться. Нептун — это планета воды, всяких вот этих ситуаций. Вот сейчас Нептун вошел в Овен, и мы это все увидели. Поэтому э, будут наводнения в этом году, в некоторых странах могут быть цунами вообще. А, то, что касается торнадо и вот этих всех, всех бурь, например, штормов, то, например, Соединенные Штаты Америки как никогда потерпят фиаско, Лузиана им где-то несколько десятилетий назад, и Нью-Орлеан покажется еще хорошим течением времени. Китай будет затоплять, будет Малайзия, Индонезия, Юго-Восточная Азия, Индия. Это просто кошмар какой-то. У нас не будет слишком много затопления. Ну, нужно смотреть, чтобы не было силы в Карпатах, а так просто будет очень много дождей, больше, чем когда-либо именно этим летом. И будет сменяться погода резко. То будут дожди, ливни, то будет очень жарко, вплоть до 40 градусов. Ну, а Киев постепенно степени этим летом станет субтропическим городом. Ну, прямо такое э, погодное небезпеки серьёзной нам чекати цього літа не треба, правильно? Ну, Будь там на галуші, чим прошлым летом, вот этих э, суки э, ветры из Африки перестанут поступать, будут mm -hmm. все таки влажность вот такая, которая будет бороться с холодными фронтами, тёплые фронты будут побеждать, в конечном итоге будет много гроз. Поэтому вот это безобразие, которое было прошлым летом, вы помните, африканские непонятные пыльные бури, в этом году не будет. А, дивіться, тут ще така є інформація, що Російська Федерація зараз перекидає війська з Криму та Херсонщини на Суми. Яка доля Сум і що на них чекає? І чи можлива евакуація людей в цьому місці? А, слушайте, ну вони дійсно, у них спочатку була проба пера, вони думали дійсно туди Ну, тактически переброви, ну, начать наступать на Сумы, посмотреть, как получится. увидели, что они про проходят, постепенно на наступают, и здесь получается из тактических соображений у них вдруг преобразилось все стратегическое. И сейчас у они, они поняли, ну это же КГБ, ФСБ, они решают, не планируют за много месяцев вперед или за год, как они будут наступать, а у них все как проба пера, вот получилось продвинуться к Сумам, ну значит надо перебрасывать войска. Поэтому да, они сейчас хотят подойти к СОН. Сум. дорогие сумчане, успокойтесь, ваш город не будет взят. Единственное, что они будут его точно так же мочить, обстреливать, как Харьков, будут уничтожать здания и также Суммы. К сожалению, вот такая вот ситуация. Но город они не, не возьмут, но подойти к нему на выстрел артиллерийский это они смогут либо дроны ему начнут залетать в город. Вот их как бы такая стратегия чтобы полностью опустили такие города, как Сумы и Харьков. Поэтому они перебросили туда сейчас свои войска. Но мы-то еще не перебросили, сейчас мы тоже перебросим туда, и у них не будет никаких шансов, естественно. Ну так, Прикордонні регионы наибольше потерпают от врага, а все россияне получают спроб зайти на территорию Дніпропетровщини. Зі слів підрозділів, які несуть там оборону, штурми відбуваються щодня. Наші військові їх відбивають і кажуть і питають люди, чи зайде ворог на Дніпропетровщину найближчим часом. Ну там какой-то зайшов на дівні та на Дніпро Дніпропетровської області. Тут вже йому у білі. Ну кадром по всьому інтернету: типу, от уже російська армія там російські. маг Днепропетровской области. дорогие друзья, дальше не показали, что его грохнули. Да? Поэтому мы выдерживаем до сих пор значит, зону где-то километр два до Днепропетровской области. Это политическое решение. Зеленский дал приказ ни в коем случае, чтобы враг даже на километр не зашел в Днепропетровскую область. Поэтому и в ближайшее время я не вижу, что враг туда войдет, потому что они вот действительно, как вы сказали, все перебросили на Сомское направление. Но ну и самое главное, у них окружить, значит, в конечном итоге час яры и продвинуться к Константиновке. Главная вот цель этого лета у них это Константиновска, значит, в Донецкой области переубить трассу, значит, связывающую ее с тем же самым Покровском полностью, да, окружить, значит, всякие там города и села вокруг Константиновки, ну и клещами захватить Константиновку. Поэтому Я думаю, що у них менше всього думают о том, щоб взяти і зайти ну, в ні куда-то углубиться в Дніпропетровську область. Я зрозуміла. А, Ще є така інформація, що самі росіяни вимагають від Путіна вдарити арешником по Києву та Львову. І чи можливо це в червні цього року? Ну, дорогі друзі, підписуйтесь. Ніяких ударів, знач, всякого ворода. тактическим ядерным ударом. Они хотели сейчас по мостам ударить в Украине. Они подорвали свои мосты, мосты чтобы ударить по нашим мостам через Днепр, в Киеве, в Днепре, в Запорожье и разрушить их тактическим ядерным оружием. Мы им это запретили. У меня все это есть, я уже давно об этом говорил, поэтому есть такой канал «Ватрос», подписывайтесь на него, ну и заказывайте натальные карты рождения, годовые соляры, ссылочка под описанием этого видео. Спасибо. А, вам а, скажите, чья на сегодня небезпека для Кейвского ГЕС, Вы знаете, вот прям самый опасный период у нас прошел. Я всегда говорил, и мой прогноз сбылся на моем канале, что самый опасный период конец прошлой недели. Хотя все думали, что будет, а, а, значит, Россия мстить сразу же ну, за свои самолеты чуть ли не в понедельник, вторник. Я говорил, самый опасный период с четверга. И мой прогноз 100% сбылся. Четверг, пятница, суббота. В воскресенье было троица они немножко так э, ушли в праздник, но тем более Дональд Трамп не, при, не приветствует а, значит, христианским праздникам что-то делать. И понедельник mm -hmm. они носили разящий вот такой удар а, по Киеву. Больше этого не будет в ближайшее время, так что можно спокойно вздохнуть. И пока еще Киевская ГЭС может а, спать спокойно. Mm -hmm. Дивіться, ще от нещодавно Зеленський заявив, що одна з причин, чому західні партнери не вводять санкції проти РФ, це ми не хочемо мобілізувати 18-річних. І чи дійсно це правда? Ну, звісно, Зеленський завжди говорить правду. Зеленський, вліче від от Лілі Путіна, ніколи не вовремя. Тот завжди возьметь 100%. а Зеленський завжди говорит говорить правду. Іначе не може просто говорити неправду, іначе западні партнери почнуть на його наїжджати. Зеленский всегда говорит открыто и прав. Скажите, может быть, ближайшем часом мобилизация 18 Сто процентов не будет. Можете спокойно, дорогие парни и девушки, 18-24 года, спокойно жить. Мало того, вы спокойно начнете путешествовать за границу. Тем, которым 22, 23, 24 года, 18, выезжать будете приезжать, и очень я знаю, очень много вернуться в Украину, учиться здесь и получать высшее образование именно в Украине, да, потому что у нас намного дешевле и качественнее, чем, например, в Польше или в Чехии. А скажите, пожалуйста, ведомо вам, какая сейчас ситуация с запасом ракет в Украине? Ну, это очень большая тайна, но я вам хочу сказать, значит, Фридрих Мерц сказал, что это большая тайна, но она полностью воплощена в жизнь, все, что мы можем отбивать. Мы, вот заметили, мы стали больше отбивать в последнее время ПВО, их, именно, хотел сказать, долбанные их эти баллистические ракеты. Вот действительно была вот большая поставка противоракет, и если у нас весной еще было сложно, то вот в начале лета мы стали больше отбивать этого дела. Поэтому все засекречено, и Фридрих Мерц очень нам во многом помнит помог, там и Аристи, там и другие, то есть да, SMT-500, да, то есть многое, что нам дали, что мы теперь можем отбивать. А вчера мы побачили обмен наших хлопцев, которые были в полоне три года. Пан президент анонсировал также еще следующий обмен. Будут в нем азовцы? Да, уже, видите, уже начали появляться азовцы. И это главное требование, значит, к расистам, чтобы они возвращали, значит самых лучших наших воинов. Азовцы должны быть гордостью нашей нации. Да, азовцы — это то, что и есть Украина. Говорим украинцы, подразумеваем азовцы, говорим азовцы, подразумеваем украинцы. Это наша гидна нация. Поэтому это все будет, и сейчас исключительно будет поставлена ситуация, что возвращение именно азовцев. Смотрите, много кто про это говорит. Скажите, ласка, чем возможны, на вашу думку, отключения света в этом году в больших местах ну, наприклад, як було в летку? Ну, например, как было в прошлом году. Вторая половина июля, август месяц могут быть введены опять <laughs> почасовые какие-то графики отключения света, особенно в больших городах. Да, и будут страдать прежде всего города-миллионники. Поэтому такая вот ситуация. Но есть город, который никогда не будет отключаться этим летом, поэтому если кто хочет переезжайте и снимайте квартиры в Житомире. Mm. Мы вас поняли, мы разумеем. Я объясню, почему в Житомире, потому что там находится значит, электростанция, и там невыгодно ее ну, вырубать свет близлежащий, потому что никак не будет иметь какой-то плюс для этого города. Ну, поэтому лучше в Житомире да, снимать квартиры и добираться в Киев на работу. Ну, в принципі, не так уже і далеко. А, скажіть, будь ласка, чи готує Україна нові операції на території Росії, ну, схожі більш-менш на павутиння, і коли е, нам їх чекати? Ой, зараз буде найголовніша павутина, зв'язана з Юлія Путіном. А він вже боїться зараз приїхати на Санкт-Петербургський форум, там чогось там зібраються. Да, потому що знаєте, от так, заходиш кудись, там вилітають бджоли там. Из, из какого домика, да, то есть, и начинают тебя уничтожать. А, поэтому еще раз, дорогие друзья, многие знают и на моем канале, подписывайтесь на него, в «Латрос» есть такой канал. Я уже давно говорил, что охота началась за главным в Российской Федерации, либо человека, похожего на главного, потому что очень многие сомневаются, что это настоящий Путин. а Поэтому в любой момент нач, будет начата операция, операция «Убить тирана». Как вы знаете, а, значит... А, Владимир Зеленский покупал на киевском арсенале, да, то есть там или как то книжный арсенал, книгу, и он не случайно на камере купил «Убить тирана» книгу. Это черная метка Лили Путина. И Зеленский всегда говорит, война закончится после, после смерти Лили Путина. Поэтому а самая главная цель, цель номер один Надина, помните фильм такой был, цель номер один, голливудский фильм, фильм про Усама Бен Ладина, устранение его. Сейчас цель номер один Лили Путин. Будет его устранение этим летом, и когда Сатурн соединяется с Нептуном, это лучшее время для его уничтожения. Самое близкое подхождение Сатурна к Нептуну будет у нас 12-13 июля, через месяц. И будет разворот Сатурна, и как раз вот в июле может быть лучше всего устранение где-нибудь на Валда, или еще на Новоогарево или в Сочи, да, этого ублюдка, которого ну, все хотят, чтобы он уже наконец-то самоликвидировался. Поэтому очень хорошая комбинация планет. Ну, Зеленский всегда говорил, что война очень может быстро закончиться, если не станет великого диктатора Тира Тирана. Ну, нехай зерки нам в этом А Скажіть Скажите, вообще, ласка, чем может НАТО повноцінно включиться в нашу войну с Россией? Чем может быть такой вариант? Вы понимаете, в любой момент, как только зайдут какие-нибудь французские, немецкие войска в Украину, сразу война закончится. Там абсолютное сыкло. Они только, понимаете, это шпана из подворотни питерская. Вот это все mm -hmm. эти озера, они воспитаны санкт-петербургским вот этим менталитетом. А если они ножичек вот тебе горло подносят, и ты как интеллигентная Европа, интеллигентная НАТО не реагируешь, они дальше тебя будут полосовать. А если ты им дашь в морду, да, то есть, например, привезешь там агавки в Украину, нацелишь их на Москву, ну все, война сразу закончится. Я абсолютно уверен, как только немецкие войска Фридриха Мерца войдут в Украину, война тут же закончится. Потому что французам мы не верим, там эти лягушатники, вы же поймете, сами понимаете, они вечно там флюгеры туда-сюда, их символ флюгер, курица, да, петух, он, он туда-сюда смотрит. Англичане, они всего лишь на всего провоцируют ситуацию, а немцы реально могут зайти, да, а Тем более Фридрих Мерц объявил, нынешний конкурс в Германии, что он берет всю власть в Европе на себя, и он будет защищать каждый дюйм Балтийских стран. Пускай только Сумыцы. И так сказал Фридрих Мерц. Поэтому я уверен, как только войдут, хоть, хоть какой-то контингент НАТО войдет в Украину, война тут же закончится, решится. Там усаться смогут в Москве. Они этого больше всего боятся. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Я вас разумела. Видите, на разеще Дэйки за расскажет, что война тривает до 2030 года. Может, теоретично так будет? Ну, такие фазы горячей стадии, холодные, вот, широкомасштабные, переходящие в АТО. Вот так вот, все это может действительно проходить до конца 2029 года. Могу вам сказать, почему ведической астрология есть такой период Юпитера, который у нас был связан с началом войны. Его период, значит, в гороскопе нашей страны, а 24 августа 1991 года, 18.00, родилась наша страна, вот его период начался в сентябре 2021 года. Как мы знаем, принято было решение напасть на Украину, именно в сентябре 2021 года, и после того, как американцы просто ну, из Афганистана сбежали, да, и конец этого кровожадного периода Юпитера это восьмом доме гороскопа в доме войны в доме смерти разрушения Украины будет продолжаться до декабря 2029 года и как раз начинается период Сатурна который находится в доме денег бабла финансов и золотого века Украины вот конец самой 29 30 года из чего я делаю значит период будет Сатурна уже, золотого Сатурна прекрасного для нас из чего я делаю, что заявление, что ну ведической астрология, что мы войдем в Евросоюз и НАТО одновременно в 2030 году году чуть ли не с 1 января. Вот такая вот ситуация. Угу. Влад, я вам очень благодарю за такие змістовні вид, поведи, дуже хочется, щоб чтобы все прогнози позитивнее прогнозы сбывались обязательно. А всем глядачам благодарю за перегляд и не забывайте подписываться на наш канал и ставим лайки, дорогие друзья. Звісно.